Кончили мы проект с камином. Сейчас покажу вам, как у нас каминчик получился. Вот такой вот у нас камин получился. Там выравнивали. В общем, тут потолок у них страшный. Ну, а так что неплохо вышло. Вот такая вот темка. Полочка, шмолочка. Вот такой вот каминчик. Так что пойдет. Клиент тура довольный, все довольны. Вот такой каминчик тут классный.